любимый магазин, к Володе, помните, мы с ним купаты делали? Добрый день. Нам сегодня, Вова, нужна грудинка, короче, жирная говядина, мы будем делать долму. Так, это я так понял, вот это она. Да, самое лучшее мясо. То есть сюда уже жир добавлять не надо. Просто это нужно снять с кости и перекрутить. Да. Ее даже сырую хочется съесть. Смотри. Молодой, да, розовая. Так, ну что, перемелешь на Вов, на фарш. И давай что-нибудь нам для шашлыка. Какой фарш? Ух, получилось 3700 вес. Толя свой виноградник знает, его здесь побольше листьев. Я там хожу, ищу. Не все знают, что нужно срывать молодые листики, вот такие нежные. Это я тоже не знал. Мне Толя, даже не Толя, это Алинина бабушка нам сказала, надо нежные листочки. Я бы в такие бы закрутил, честно говоря. Но такие не пойдут. Здесь, видишь, уже жила такая жесткая. Кушать будет неприятно, поэтому надо вот такие. Знакомьтесь, наконец-то, вот Толина супруга Алина. Сегодня женский рецепт чуть-чуть у нас, поэтому большую часть работы будет Алина делать. Алина покажет нам фарш, рецепт, как заворачивать, а мы уже в конце подкрутимся и будем все крутить, потому что листиков у нас много и фарша много. Так, сейчас что мы делаем? Отрезаем? Ну, мы сейчас отрезаем вот эти ножки, да, они нам не нужны совсем. Вот, освобождаем лист от, как эта штучка называется? Плодоножка. Ну, не плодоножка, но как-то. Просто ножка. Будем Ножка. говорить просто Да, ножка. назовем ее. Там Биологию никто не учил? Рифат знает, у нас эксперты есть, они все нам... В Ютубе что хорошо, что не знаешь, в комментариях напишут. Да, подскажите, пожалуйста, как называется вот эта штучка на виноградном листе, которую мы отрезаем? Так, а потом мы будем их обшпаривать кипятком или варить? Нет, мы ошпарим кипятком, буквально оставим на несколько минут. Лист Солью или без? Нет, без соли. Без соли. Лист станет мягенький, и тогда можно заворачивать. Отлично. Знаю, я уже как-то Андрей Макаревич, короче, уже не знаю, чем заняться. Пойду зелень помою. Но сегодня у меня самая ответственная работа. Я вот здесь уже намыл зелени. Это мы ее будем и кушать, и добавим в фарш, Алина сказала. Вот, а теперь я мою листья. Кстати, я думаю, многие спросят, какой сорт у винограда должен быть. Я думал, что это не важно, но мы когда с Толей работали, я у него спросил: Толь, ты мне показал, что виноград, который для еды, это столовый, да? У него листья... Да, у него листья большие и жесткие. Дерево, Бога. Да. Они для долмы непригодны. Только с технического сорта собирают. Это вот вино, да, из которого? Да, из которого делают вино. Мы сперва собирали с пино блан, а вот этот лист, это лист сапираи. Они отличаются друг от друга. Ну, не знатоки не могут отличить, а знатоки отличают. В общем, они должны вот здесь быть ровные, только вот здесь разрез. А когда бывают еще листья вот с такими разрезами, они не пойдут, неудобно будет заворачивать. Так, сейчас мы их промоем. И потом будем ждать Алину. Их там нужно кипятком обдать, да? Да, ну,
Это был бы не наш ролик, если бы мы у Толи что-то готовили без вина. На самом деле мы сюда из-за этого приходим под видом того, чтобы там что-нибудь приготовить. Попить вина хорошего. Сегодня что пьем, Толя? Савиньон тоже. Савиньон, Так, очень. он легкий для лета. Так, а Алине что, не даем, пока не сделает? Нет, пока нам не приготовят. Не, все. На Кавказе так, а что делать? Ну, давай тогда, Толя, раз уж мы познакомили со зрителями твою супругу, за нее выпьем. Очень всегда приятно приходить в этот дом, когда не только хозяин гостеприимный, но и хозяйка, когда тебя рады видеть и уходить отсюда не хочется. Ну, мы уже и не уходим. Давай, Толя, за вашу семью, будьте здоровы. Аж дыхание перехватило. Холодный. Холодное, вкусное. Лаваш тоже классный. Это из ржаной муки с добавлением. Видишь, он темный. Ты сегодня 2 вида сыра взял, да? Да, овечий и коровий. Когда мясо, говорят, говядина, да? А когда сыр, говорят, корова. Не скажешь говяжий сыр, да? Или можно? Потому что говядина это мясо, Ну да, а сыр это сыр. сыр это сыр. Кто не с нами, тот не с нами. Да. Кто понял, тот понял. Так, листья мы промыли, теперь нужно их обдать кипятком и запарить минут на 5-7. Да, они станут от этого мягкие, да? Они станут мягкие, они чуть-чуть поменяются в цвете, но это не страшно. Самое главное, чтобы они... Все. Вот теперь они все в воде. Ждем 5-7 минут и начинаем крутить долму. Что, Алин, что нам нужно в фарш Фарш у добавить? нас есть. Нам нужно добавить побольше зелени, рис, помидор или томатную пасту натуральную. И хорошенько фарш вымешать. Соль, перец. Зелень всю добавляем? Зелень мы возьмем кинзу, мы возьмем реганчик и мы возьмем мяту. Тархун не будем? Тархун не будет, Зеленый он лук. островатый. Зеленый лук чуть-чуть и чесночка буквально пара зубчиков. Ну, зелень тоже не всю, да? По половинке, наверное. Ну, давай по половине. Или всю кинзу? А давай мы сделаем и посмотрим Все. в процессе. Это правильное решение. Так. И будет шуметь. Давай. Включаем. Так, кинзу, да? Добавляем еще. Добавим немножко кинзы, хуже не будет. И на этом с зеленью все. На этом зеленью все. Чесночок еще, да? И чесночок. Так, ну, у нас сегодня вместо помидоров помидорная паста натуральная. Ну, можно и помидор без шкурки. Да, ну просто это удобнее, это перетертые Да. помидоры, собственно. Да, я согласна, это удобнее. А вот с этими помидорами мы вам в конце покажем лайфхак. Алина мне сказала уже, что будет делать, но мы вам пока не скажем. До конца досмотрите, там все увидите. Ну что, осталось добавить специи, да? Да. Что у нас? Зелени там очень много, поэтому, наверное, специи... Специй особых не будет. У нас будет абхазская соль и перчик. Ну, здесь у меня смесь перцев. Все. Добавим. Добавляем все по вкусу. И зелень, и соль, и перец. То есть делаем фарш, потом пробуем прям сырой. Да, Алина? Да, я всегда пробую сырой фарш, потому что иначе не узнать. Нам Сергей, просто... ну, Давай, навали мне давай. перца, который ты любишь. Нам просто пишут все время, почему граммовки не указываете. У всех разная соль, разный перец, разная зелень по вкусу. Скажешь, когда? Ну, я думаю, пока достаточно, потом попробуем и, может, добавим еще. Давай.
И теперь хорошо нужно все перемешать. Все да? нужно очень хорошо, тщательно и, главное, с душой перемешать. Поэтому без перчаток мешаем, потому что через перчатки душа не передается. Совершенно точно. Алин, добавить, да, чуть-чуть? надо? Обязательно, да. Фарш у нас крепкий. Сочнее, чтобы было. Конечно. В общем, на 2 килограмма мяса вот 500 грамм помидоров перетертых. Или 2 крупненьких свежих помидорчика. Ну, да, что Без шкурки. 500 грамм получилось. Ну да. 2-3. Так, Алина, я буду пробовать на соль. Вот так прям берете фарш и кушаете. Он уже как карпаччо. Ну, чуть-чуть еще соли. Ну, вот так достаточно будет. А когда будем варить, будем воду солить? Как перец сначала скажу. Ну, для меня вообще его там нет. Да? Ну, намали чуть-чуть перца. Я не добавляю соли во время варки, но я добавляю кое-что другое. Так, Покажу попозже. все, еще один секретик у нас. Интрига, да, интрига. Я бы, конечно, добавил сюда и острый перец, но так как у нас много детей, мы этого делать не будем. Серго на свой вкус все делает, пока не скажешь, стоп, перец не остановится. У нас много детей и Рифат, поэтому перец добавлять не будем. Мы с детьми не едим острое. Да, Рифат с детьми остро не ест. Не, ну я тоже не очень уважаю острое, поэтому я не добавляю столько. Ну ладно, уже сделаем, как сделаем. Так, мне поставили новую задачу, я пойду мыть рис. Пойдем, Рифат, снимем. Так, ну вы видели уже в ролике про плов, как мы промываем рис. Я думаю, что эту процедуру уж точно все по одинаковому делают. Но этот рис такой отшлифованный, здесь нет столько крахмала, как в том. Поэтому я думаю, здесь раза 3 и хватит. Придерживаем рукой. Еще 3-й раз промоем. И я думаю, хватит. Здесь уже вода вот прозрачная. Так, 450 грамм промытого риса высыпаем, да? Высыпаем и хорошенечко еще раз вымешиваем. Рис я купил круглозерновой, правильно? Да, все верно. Длинное зерно сюда не подходит, только круглозерный рис. Все. Значит, мы, Рифат, с тобой сделали все правильно. Вы молодцы, сделали все верно. Ну, достаточно, да, риса? Да, я думаю, что достаточно. Он еще набухнет в процессе варки. Мы же хотим, чтобы у нас голубцы... Ой, в долме. Ну, голубцы. Ну да, в долме был не только рис, правильно? Да. Вот, поэтому да, его слишком много тоже не нужно. Долма или толма, Алина? Ой, это, провокация пошла. Это вечный спор кавказских народов. Ну, если на русский манер, то мы говорим через А вообще долма. Долма. Долма, да. Армяне говорят толма. Ну, все остальные народности. Толма через Т, да, армяне? Через Т и через О. А через Д азербайджанцы, да? То есть тюркоязычные народы через Да, Д. да. Ну, На грузинском тоже толма. Через Опа. Т и О. Да, так как я родился в Грузии, я знаю, как он говорит. А мы, русские, говорим голубцы. голубцы в листьях. Готов фарш, да, Алина? Фарш готов, мы его очень хорошо вымесили. Теперь мы оставим его чуть отдохнуть и начнем крутить. Крутить будем все вместе. Рифат поставит камеру на треногу и будет крутить с нами.
Прошло 10 минут, чуть больше, чем мы объявляли. Сливаем воду. Наши листья уже готовы. Листья. Пахнет. Они пахнут, да. Так, начинается самый интересный процесс. Будем крутить. Сейчас Алина нам покажет. Вот Толя уже, смотри, этот. Толя Ну, уже Толя знает, ладно. Толя уже начал? Да. Алин, ну расскажи, Да. какой стороной, куда листик. Ну, у листика две стороны. Одна гладенькая, другая более шероховатая. Мясо нужно положить на шероховатую сторону. Так. Делается это примерно так. Я беру без ложки, это просто привычка. Так. Плотненько заворачиваем, пеленаем наше мяско, фарш. Так. Получился вот такой симпатичный. Так, раскладываем сначала на поднос, Да. а потом будем перекладывать в казан, да? Так, ну что, я делаю это первый раз. Ты будешь ложечкой, да? Ну, я сначала ложкой попробую, но потом, наверное, тоже, скорее всего, перейду. Ну, руками, честно говоря, Да. удобнее. Руки мы помыли, поэтому можно все. Да, Это важно. у Толи есть самогон, мы им всегда руки обрабатываем. Так. Вот это моя первая долма в жизни. Ну-ка. Я ни разу не делал. Ну вот смотри, она у тебя развалится, и Так. во время варки нужно поплотнее ее Поплотнее. пеленать, да. Я, наверное, мяса много Ты, положил, наверное, да? мясо много положил. Мужчины это любят. Ну, Да. не нужно слишком Нормально или усердствовать много? с мясом. Я бы треть сняла. Все. Так, Теперь прям поплотнее заворачивай. поплотнее. Так. Потому что вариться будет около часа. Нам нужно, чтобы это все не Оп, развалилось. как сигару. Да? Точно. Надо поехать на Кубу научиться сигары. Там тоже у них плотно нужно все. Оп. Ну, плотнее еще, да. Вот так, Ага. да? Да, отлично. Все, теперь ничего не вывалится. Это вот кто сделал? Это я. Двойка тебе. Ладно, больше не буду. А Разворачиваем. вот так правильно, жена? Так, ну-ка. Нет, ну он некрасивый, да переделай. Так. Все, Алина, надо один раз сказать, что красиво, потому что у тебя есть риск остаться одной с этим тазиком, а мы пойдем пить вино. Ну, я уже вызвал на помощь Все, вы попали, мужики. свою жену, на всякий случай. Очень хорошо, нам руки нужны. Фарша у нас много. Поэтому, Аня, скорее приезжай. Я думал раньше, почему это блюдо женское. Тут надо терпение, да? Терпение И труд. И и любовь. любовь к своему делу. Так. Нам нужны еще руки. Да зачем тебе еще руки? Смотри, ты уже сколько сделала. Так, еще быстрее. У меня уже спина болит. Еще больше. Я две долмы закрутил и уже разогнуться не могу. А потому что вот между долмой нужно ходить еще на фитнес. Или Спину качать. Не, нормально. пойдет. пойдет? А этой бабуле позвонили? А надо? Звоните, пусть всех вперед. Кто есть? То фарш вообще не уходит. Терпеть не могла. Все время убегала, когда солнечко начинали это делать. Ну, хорошо, что это. Алина нам сегодня Ну, у помогает. тебя раньше не было виноградных листьев. Представь. Смотри. Оп. Оп, оп. Как жаль, что уехала моя бабушка. Вы не представляете, как она интересная кровь. Двумя руками? Бабушка, мама тоже, наверное, умеет. Раз ты, бабушка, Нет, умеешь, ну- между вами еще мама. Нет? Ну, мама делает, как я, вот. А бабушка делает вообще в руке, на весу, и у нее какая-то магия. Так как это дело тяжелое, ребята, я решил себе поставить свое кресло и делать это сидя, с бокалом вина. Отличная идея, Анатолий. Ну, Ну, надо, Надо же. предложить тоже своим товарищам. Как хорошо. Товарищам тоже предложить. Ну, что ж мы будем. а кто тогда долму будет крутить? А кто долму крутить будет? Давай по бабулиному рецепту. Вот так. Раз. И... О, а ну, жена, что скажешь? Ну-ка.
Уже лучше, да? Кресло и вино делают свое дело. Конечно. Делают свое дело. Опа. Ну-ка, хорошо. Все. Алина не может меня так ругать, как Толя, поэтому у меня более выигрышная позиция. У тебя пальцы тонкие, рука маленькая, конечно, как в лопух я могу закрутить там. Тебе только люля лепить. Люля, да. Вот люля нормально, на полшампура рука сразу раз, и готово. Ну давайте выпьем в лице Алины за наших дорогих жен, помощниц, кормилиц. Вот сейчас, когда лепим долму или крутим, прям это очень хорошо ощущается. Сейчас жена приедет, расцелую ее. За тебя, Жанна. Будь здорова. Выпил, не пил, выпил, а Задел. крутить приходится. За дело, товарищи, не отвлекаемся. Так, долму мы накрутили. На дно казана уложили немного листьев. И теперь будем складывать туда нашу долму. Укладывать долму нужно очень плотненько, чтобы она не разварилась, не развалилась в процессе варки. Честно говоря, я впервые делаю долму в казане. Обычно это делается в кастрюле, на газу. Ну, тем интереснее будет сегодня результат. Варим кофе на песке. Вспоминаю свою еще одну профессию, когда у меня была кофейня. Даже 2 было. Алинин лайфхак заключается в том, что мы не просто сюда зальем воду, а мы вот так, как на хашламу, уложим сверху нарезанный кольцами помидор. Обязательно. И сверху накроем. Накроем тарелкой, это будет такой некий пресс, да? Ну да, чтобы не разваливались, не разваривались, вот, и чтобы равномерно выкипала вода. А прижимать будем что-нибудь? Нет, прижимать Просто не тарелку? будем. Нет, прижимать не будем. И особенность этой долмы будет в том, что мы ее будем готовить на костре, на живом огне, то есть не на газу. Все, достаточно. Это вот Толин знаменитый казан, мы в нем готовили чахлбили. Так, мы его берем и несем на очаг. Устанавливаем сюда. Алина, а крышку сверху надо еще? Крышку обязательно. Накрываем крышкой и разжигаем огонь. Без хозяина эту печь не зажечь. У него свои тут ритуалы, лайфхаки. Оп. Синее пламя. Синее пламя скоро станет нашим этим. Как это называется? Я не знаю. Кредо. Еще кофе хочешь? Пока готовится долма, приготовим соус. Для этого нам понадобится чеснок. Мы его так расплющим и хорошо порубим. Можно на терке. Вот до такого состояния. Кидаем в домашнем мацоне. Это делала Алинина бабушка. Сюда же добавляем абхазскую или адыгейскую, как ее называют, соль. Она пряная. Добавляем черный
свежемолотый перец. Чуть-чуть добавим тархунчика для свежести. И хорошо все перемешаем. Все там пожарим. И юляшку там пожарим, да. Да. Так, Алина отлучилась, оставила меня за ответственного. Значит, смотрите, бульон закипел, вода. И вот такое кипение должно быть всегда. То есть, чтобы сильно не кипело, только потихоньку варилось. Все, закрываем. И час вот так у нас будет долма, толма, кому как нравится, готовится. Друзья, мы давно уже хотели разыграть самовар, обещали вам, что разыграем, но никак не получалось. Вот время настало. Сегодня мы разыграем самовар и 2 мобильных граммофона. Это усилитель звука для любого мобильного телефона. Для того, чтобы участвовать в розыгрыше, нужно перейти по ссылке на нашу страницу в Instagram. Там есть все условия. Переходите, будем разыгрывать. Прошел ровно час. Снимаем толму с огня. Даем ей впитать оставшийся бульон и потом будем выкладывать на блюдо. Вот этот момент я больше всего люблю. Когда открывается крышка, вот этот пар. Алина, ну скажи, приготовилась правильно все? Ну, для этого мы должны попробовать. Вот. Но вообще выглядит все очень правильно. Ну, я имею в виду, не разварилась, Нет, там не раскрылась. Нет, у нас ничего не раскрылось. Мы стоили еще те торсидоры. Торсидор, кто не знает, это те, кто сигары закручивают. У нас даже помидоры, видишь, остались в первоначальном своем виде. По-моему, все супер, все замечательно. Отлично. Сейчас мы попробуем вкус, и тогда уже будет понятно. Ты понимаешь, это у вас аж это дыхание сперло в забыл. Я даже не верю. Вы не дышите, по-моему. Даже... Ох, какая красота у нас получилась, посмотрите. Ой, я извиняюсь. Так, класс. Подожди, я тоже попробую. Очень вкусно. Очень нежный фарш. Кислинка от виноградного листа. Вообще. Пора за стол? Да. Я хочу еще вот попробовать соусом. Давайте все за стол. Я как бы тоже хочу. И я хочу. Ты мне даешь. Давай. Наливай. Я руки только что помыл. Давайте. Тебе просто обалденный фарш. Сереж, надо белым вином запить. Обязательно. Не оторваться. Не оторваться. Друзья, что хотелось бы сказать. Вот мы сколько снимали роликов, вот так приятно никогда не было, потому что сегодня был совместный труд, совместная готовка. Моя супруга даже успела чуть-чуть закрутить пару штук, просто не успели снять. Вообще, кулинарии нужно отдавать душу, это не просто так говорят. Вот сегодня Было приготовлено с душой. с душой было приготовлено, было приятно провести время, выходной, очень вкусно. Давайте за нас, за то, чтобы мы почаще могли вот так собираться и вместе готовить.